Кому силы жара виновата? В лесу клубился кафедральный мрак. Что оставалось в мире целовать? Он близнул к ним, как воск напался к ним. Не сон такой, не спишь, а только снится, что жаждешь сна, что дремлет человек, которому сквозь сон богатый снится два черных солнца, бьющих из-под век. Казалось, он уснул по стульцефире, меж тем, как выше в терпком янтаре испытаннейшие часы в эфире переставляют свели в пожаре. Их переводят, сотрясают иглы и сеют тень, и мают, и сверлят мочтовый мрак, который ввысь воздвигла в истому дня носила зерно. Казалось, древнее счастье облетает. Казалось, лес закатом снов объят. Счастливые часов не наблюдают. Но те вдвоем, казалось, только спят. Thank you.